Я не знаю, вы слышали это или нет. Так, в общем, всем привет, я Жозеф Гришка, добро пожаловать на новое видео. Толчок-подстральник. Это 2 глава. Если что, я ее сегодня не приходил. Что за 2 глава и где скачать, это я уже показывал в прошлом видео. Посмотрите, если что. В общем, как всегда... Так, Найзерс Эмили. Ночь в холодном подвале. Это же сральник! Сральник! Свободный сральник! Так, здесь что? Ручка. Опа, хорошая начало. А как мне нож? А. Чё? Сральник? Даже здесь какой-то баг. Я сломаю. Но я ни разу не играл на этой карте. Я только вот играл в Юджин здесь, в Майне и в этот Алан. А в эту я еще не играл. Гаечный ключ. Ой. Ладно, здесь что у нас? Ключ-карта или... Не понял. Где это? Странно. Так, сюда еще рано. Это что? Свет, наверное, включается. Ну что это делалось ожидать? Генератор! Что за черт? Так, тут здесь нужно было ввести переводить. Лом. А ну-ка, называйте вот так вот. Ё-моё, на этот раз я вам упрощу задачу и буду снимать не в горизонтальном положении, а в вертикальном. Или как там, я уже не помню. Короче. Ручка. Открываем. Идем. Ходим. Так, а нахрена мне лом? Не знаю. А, вспомнил. Я сломать лед. Я сломал игру. Ладно. По идее, я тут должен... Чё? А, все забрала. О, ключ! Ключ в микроволновке. Ключ от чего? От этого? Да. О. Так, ну тут есть у нас 2 задачи. Либо сбежать поэтому, что это сделать довольно будет не очень быстро. Либо поэтому. Но здесь у нас мы не хотим. И что ломать мы будем проходить. Здесь у нас... То есть, вы хотите сказать, что можно было открыть? Ладно, окей. Ребят, я извиняюсь, у меня рука сломана, мне играть сложно. Ходи здесь. И рука сломана. Ножницы? Ой, я знаю, за этой картиной может что-то быть. Или есть что-то, или нет. Ладно, ножницы, да блин. Извиняюсь, я же говорю, у меня рука сломана. Так. У нас забрали. Ой, упала. Предохрани. Неужели... Предохранителя. Что мне это напоминает? Неужели это презерва? Здесь невидимая стена. И чё? Ага. О, и чё? И чё, скажите нам? И чё? Тут мы можем открыть дверь? Нет, не можем. Я ж проходил Эмили, только я вот не понимаю, что дальше, ключ-карта или что? Я здесь же еще не... Мне нужно найти этот чайник. Я так думаю. Сейф. Или что это, шалкер? Это что такое? Бочка, пусто. Я спать. Блин, не могу поспать. Да ё-моё! Да ё!
Так, а что мне делать? Так, а теперь у меня такой вопрос. Что дальше? Может, мне что-нибудь здесь сломать? Или что? Вспоминайте. Вспоминай, что надо. Блин, мне нужно где-то... Здесь что-то должно быть. Я помню. Блин, мне надо где-то чайник откопать. Нож. Блин, здесь... Здесь вообще пусто. Блин, разработчик, если ты смотришь, что сделай, пожалуйста, получше. Здесь, а то я вот нифига не понимаю. Я же проходил Эмили, но только я здесь не понимаю ничего. Что мне делать? Короче, идем. Это что за... Понятно? Здесь не видимо стенка. Тогда... Что тогда? А, нужно мне лифт вызвать? Точно. Только мне трубу нужно где-то найти. А где мне трубу взять? Блин, здесь невидимая стена. Она не ломаемая. Подскажите мне, что делать. Это что было? Извиняйтесь. Да ну вас на... Я пошел сбегать. Это... Я извиняюсь, это что такое? Ну-ка, я паркурист, на меня не очень. О, ну-ка. Тыщ. Нет! Понятно, мне отсюда сбежать будет сложно. Так, а что мне делать? Может мне так сделать? Ну что-то же должно произойти. Ну, здесь что-то... Я вот здесь не видел ничего, а мне здесь нужно. Я вот сейчас бы здесь бы сломал бы невидимую стенку, потому что... Что за... Раствор АМЛ. А нахрена мне раствор? А я могу его выпить? Не, я его не могу выпить. А зачем мне этот раствор? Ну, что-то нужно сделать. Блин, я не помню, что с этим раствором. Вспомнил! Вот. Не понял. И что дальше? О, придумал. А что если... Чего? Я теперь не могу рычаг сломать. Читы активировать. Каких читов?
ничего удивительного, я сбежал. Так. 10 минут. Поздравляю, вы прошли карту улучшения и доработки скоро. Я надеюсь. Всем пока.